ребят, всем здорово, с вами я, Док Майнкрафт 203. Сегодня мы будем играть, ну точнее продолжать играть вот в этот хоррор под названием Метель. И я понял, нам нужно не продолжать, Сегодня а начать заново. Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотел... Сейчас мы все пойдем. Нужно выбираться отсюда. Ни разу не надо умереть. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Давайте все, Так, погоди-ка. Видимо, показалось. В общем, я понял. Сейчас мы должны... войти. Так, пароль я уже знаю. Дверь. Короче. Тут ее не будет. По-любому, ребята. Так, и смотрите. Сейчас, получается, нам нужно... Есть вот это. Сейчас мы еще возьмем... Кстати, смотрите. Сейчас, вот прикол. Видите? Его можно возвращать. Так. Нам сейчас гаечный ключ. Такс. Я понял. Так. Сейчас нам нужно отключить это вот. Твою же мать! Что это за шум? Давайте быстрее пойти. Последний момент. Так, погоди-ка. Друзья, пальцев нету. Ну, вроде все на месте. Фу. Так, теперь плоскогубцами мы должны... Ой, сейчас. Так, я понял, в общем, где доска. Одна находится за этими кирпичами.
Берем лом. Ну, точнее, дёр. Ты дёр. Так, возвращаем. Кирку. Нет, нет. Кто это там шумит? Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Да неужели? Вот этот рычаг. Специальный рычаг. Открыть. Ну все, вроде у нас есть все. А, я забыла одну вещь. Ой, я забыл. Какого черта? Все. Давай быстрее. Давай, давай, быстрее. Вы нашли статистский противогаз. Отправляйся в магазин, чтобы надеть. Все, ребят, свобода. Вон. И куда нам идти? А идти-то нам куда? Ворона, подскажет?